Уважаемые коллеги, присутствующие в зале, уважаемые зрители, которые работают в режиме онлайн-трансляции, мы начинаем третью панель нашего сегодняшнего пленарного заседания. На нее выставлено три основных доклада. Я не буду их сейчас называть, каждый докладчик назовет свой доклад. Значит, первым выступаю я, не помощь, а организатор, а у меня совместный доклад со своим польским партнером Стефаном Константиновым. К слову, я познакомился с ним в Новосибирске. Он представляет Зеленогорский университет, сейчас по программе мобильности из Слупской Поморской Академии его направили в Зеленую. Тема моего доклада называется следующим. Что формирует философию менеджмента в 21 году. Я разобью это на несколько тезисов. Если позволите, я так по ним буду идти. Первый момент. В чем особенности 21 века? Наверное, особенностью основной 21 века есть скорость изменений, которые происходят. Темпы изменений, многоплановость изменений. Сегодня на таком уровне, что главной проблемой любого управления становится Адаптация к этим изменениям раз. И второй момент попытка их прогнозирования для успешного решения. В этой связи я бы хотел выделить следующие моменты, без которых трудно понять то, что происходит сегодня в мире и что должно отражать момент. Первый момент. Это то, что в центре современного развития, наверное, находятся два ключевых слова. Это совокупность изменений и совокупность возможностей. Сегодня есть колоссальные возможности. Но ну, для у нас идет прямая онлайн-трансляция. Это возможность или нет. Но эта возможность требует определенных изменений. Это позволяет, скажем, куда большему количеству, чем участвующим познакомиться. Но если взять шире, то, наверное, совокупность изменений и возможностей сегодня невозможно понять, если мы не будем анализировать то, что общество современное становится обществом к слову, установочных документов на второй этап баллонского процесса, принятых в 2009 году, было четко записано прямо, что образование должно стать основным инструментом формирования инновационной и креативной Европы знаний. То есть сегодня возможности изменения – это та проблема, через которую понимается развитие регула страны. Вот в этой связи, на мой взгляд, какая основная проблема Украины – во-первых, Украина претендует на статус сверхдержавы, которая она давно не является. А во-вторых, то, что в Украине заморозилась модель развития, которая была ранее. Украина развивалась как традиционная модель, в основе которой лежит сырье, обработка сырья, подработка сырья и так далее. Сегодня весь мир пробует находить благополучие через систему максимально быстрого создания знаний под направления, которые требуют решения и максимально быстрое воплощение знаний и технологий. Смотрите на модернизацию Китая. Это наиболее яркий пример того, как страна традиционного типа может очень быстро менять потенциал своего развития. Естественно, в условиях знания изменений возникает очень серьезный вопрос, а что есть с человеческим капиталом? Какие тенденции развития человеческого капитала? Сегодня вы слышали несколько докладов, которые затрагивались проблемой образования. Наверное, сегодняшнее развитие оно предполагает именно то, что называется образованием на протяжении жизни в западной версии, когда существует три основных направления образования. Это образование традиционное, формальное, образование неформальное, как формирование конкретных качеств, и образование информальное как с одной стороны наличие ресурсов, которые личность может быстро включить в своей деятельности, и второй момент это способность личности эти ресурсы переводить. Поэтому первый фрагмент, наверное, который требует изменения всех систем управления, это работа в системе изменения возможностей. Изменения могут вести как увеличение возможностей, так и их Второй момент. Это то, что сегодняшнее развитие оно, наверное, является параллельной системой и асистемой. И, а и темпы наполнения новых процессов, создания новых систем, они идут параллельно с существованием систем, которые сложились. В этой связи, наверное, очень трудно понять все, что происходит только с позиции системного анализа. Смотрите на нашу систему образования. Она вся проведена системный анализ. То системный анализ не является сегодня единственным. Смотрите, выступала Елена Владимировна Брызгарина из Московского университета, сколько она употребила современных слов. Эти слова не могут отменить классического образования. наверное, сегодня классическое образование без этих слов не вызывает. У меня работает система проектных технологий, у меня работает система кейсов, у меня используют свод анализ, степ анализ и массу других моментов анализа. Поэтому, когда мы говорим об управлении, управление сегодня должно Исходить из того, какие проблемы возникают, и пытаться моделировать ситуацию. Не зря, наверное, сегодня весь продвинутый мир, современный мир развитых стран, он вообще-то здорово использует то, что называется технологиями управляемого вернее. Ну да, технологиями управляемого прогнозирования относятся а а прежде всего система дорожных Формирование диапазона целей, изменений – очень интересная технология. Технологии форсайтов, которые тоже очень интересная технология. Посмотрите на следующий момент. Вот недавно у нас в Госуниверситете с Минском проходила серьезная конференция при поддержке одной из европейских программ по стартапам. То есть на уровне постановки задач у людей нет ни опыта, ни средств, но у них есть отбор идей, которые работать. И вот сегодня также очень серьезным направлением является формирование стартапов. Следующий момент, который, наверное, очень важен в сегодняшнем исчислении. Он говорил сегодня о Сергее Олеговиче из Киево-Могилянской академии. Это то, что на сегодняшний день фактически любая управленческая система находится в диапазоне двух приоритетных слов. Это традиции и инновации. Причем между ними возникает масса очень интересных цементирующих моментов. Вот скажем, то, что для кого-то есть традиционно, для кого-то может быть инновационным, то, что внедряет один-той инновацию, с того может тоже быстро сокращается в почву использования. Здесь, наверное, очень большую роль играет социальный транзит. Способность к транзитивности сегодня становится очень серьезным фактором принятия и реализации управленческих решений. Следующий момент, который также, наверное, сегодня определяет формирование философии менеджмента. Это то, что сегодня кризис превращается в мощнейший инструмент развития. Вот старая цикличность от кризиса до депрессии и так далее, она сегодня уходит в сторону. Возникает другая цикличность. Кризис в одном направлении может быть перекрыт ускоренным развитием другого направления. Это не значит, что кризис снимается с повестки дня. Кризис сегодня превращается в мощнейший инструмент провоцирования инноваций. И с точки зрения инноваций здесь, наверное, очень серьезным является такой момент, как аналоговые инновации, готовность к аналоговым инновациям и способность к пробивным инновациям. Это тоже является очень мощным инструментом формирования современного мышления. Наверное, вот эти все факторы упираются все-таки в то, какая культура интеллектуального потенциала общества и какая культура интеллектуального потенциала личности. А здесь мы опять упираемся в образование, насколько оно есть современное, насколько оно есть успешно. И поиск идет во всем мире, посмотрите тот же баловский процесс. О нем можно разные вещи говорить, но неоспоримым является то, что он провоцирует новое решение в образовании. Формирование системы открытых университетов, тот же самый процесс. Вот вкратце те мысли, которые мне хотелось высказать о задаче, которая была внесена в тему обсуждения. Если позволите, я этим ограничусь, готов ответить на ваши вопросы. Пожалуйста. Михаил Сергеевич, скажите, пожалуйста, вот вы в своем докладе затронули аналоговые инновации и вы сказали пробивные. Я сказал, что вы скажете цифровые, потому что я привык. Вот, если можно поподробнее вот, про, вот, про вид про виды инноваций, такое аналоговая инновация и что такое пробивная, ну, Я остановлюсь только на, на те двух словах, впервые, которые я сказал. Знаете, когда мы говорим об инновациях, мы предполагаем какое-то радикальное изменение в конкретном сегменте. Ну, я говорю, да, может это не радикально, но это какой-то новый тип постановки задачи, какой-то новый тип технологий, какой-то новый средств результата. Но при этом необходимо учитывать, что есть разноуровневые сразу. К слову, когда мы говорим о евроинтеграции, я практически ни разу не вижу в нашей прессе элементарнейших вещей. Хотя бы на уровне той же Европы двух скоростей, которая возникла как терминология после включения стран Восточной Европы в Евросоюз, потому что и уровень, их потенциал развития резко отличался, скажем, от английского или от немецкого. Так вот, когда я говорю об аналоговой инновации, я имею в виду транзитивную инновацию. То есть есть направление, в котором, в котором есть занятия. решение. Да, я могу не проходить всю цепочку, я могу взять самое существенное быстро у себя адаптировать. Следующий момент. Готовое решение. Да. Может быть оно не совсем готовое. Выделенное направление, в котором я могу реализовать себя. Ну посмотрите, как Китай начал модернизацию. Китай просто сказал, в каких отраслях наибольшие деньги и какие специалисты нужны, чтобы работали эти офисы. Он ничего не придумал. Он просто мгновенно усилил решение задачи в этом направлении и вышел на результат. Когда мы говорим о пробивных инновациях, речь идет о том, скажем, креативном срезе, который возникает практически снова. Да. И сегодня менеджмент, ну тот же технический плагиат и так далее, почему использовал аналоговые инновации и пробивные, я хотел бы разграничить два сегмента, то, что можно быстро использовать и то, что необходимо создавать, может быть, чистого листа бумаги. Спасибо. Пожалуйста, какие еще вопросы есть? Да. Если можно, я, извините, я... буду представлять. Сейчас задают вопрос Кунцев Сергей Васильевич Украинская академия банковского дела Национального банка Украины. Перед этим вопрос задавал Сергей Александрович перепыщи который представляет Национальный университет Драгоманова Периодическая. Пожалуйста. животрепещущий, так сказать, вопрос, поскольку я представитель высшего учебного заведения. Балонский процесс, вот ваше мнение по этому вопросу. За, против, что дальше? И э, здесь же, э, я знаю, вы были в России, там общались э, с работниками высшей, высшего образования. Что думают в России по этому вопросу? Ну, Во-первых, не переоценивайте мои возможности, у меня простые профессиональные возможности, да, цель. в отношении вашего вопроса по существу. Понимаете, когда я слышу украинские трактовки Болонского процесса, мне кажется, что я вспоминаю фразу Ницше, что нельзя быть чуть-чуть беременным. Можно либо быть беременным, либо не быть беременным. Попытка нашей системы образования имплементировать то, что нам хочется из Болонского процесса, и не брать то, что нам не хочется, она не совсем вписывается в то, что есть. Извините, какой баллонский процесс может быть при нашей загрузке и попытке решить финансовые вопросы вузов за счет увеличения нагрузки? Какой баллонский процесс может быть, когда студент не выбирает преподавателя, у которого он хочет слушать курс? Поэтому есть масса очень интересных вещей. Ну, скажем, великолепная идея мобильности, которая существует в Европе. Ну, вот у меня содокладчика Стефана Констанчика перебросили из Слупска в Зеленую Гуру только потому, что в Слупске людей его уровня несколько, а в Зеленой Гуре людей его уровня нет. И поэтому студент, который получает образовательную услугу в Зеленой Гуре, он получает меньше, работая с меньшим кадром. В этой связи я просто говорю свое мнение. Я считаю, что в Болонском процессе есть масса вещей, о которых мы не знаем. Вы знаете, если я посмотрю наши ресурсы о балансском процессе, когда мы говорим о шести задачах, которые решает балансский процесс, они вообще решили к девятому году. Я вам приведу пример. У меня выступал, на тех, кто были, Сергей Александрович помнит, выступал Пестер. И он отвечал в 2010 году на вопросы о Болонскому процессу, абсолютно точно. Так вот, он сказал на вопрос, что они делают сейчас накануне нового учебного года с 10 ну, сентября, 9 вернее, да, это сентябрь 9 -го. Года. Он сказал, мы перерабатываем рабочие программы. В чем идет переработка рабочих программ в его университете, который находится в городе Клавиков? Я обязан не сказать, что студент должен знать и что он должен уметь. Я должен обосновать очень простую вещь, зачем студенту этой специальности нужен этот курс. Понимаете? Есть масса интереснейших. Но при этом, я говорю, опять же, ну нельзя издавать учебники, которые устаревают только потому, что пока вы пройдете всю цепочку, до издания учебника он теряет И следующий момент. Вообще-то в Балонском процессе далеко не стопроцентный успех. Это нормальное явление. Я не могу ответить больше. Понимаете, мне вообще балонский процесс нравится. Но то, как он у нас реализуется, мне не нравится. Потому что это фактически меня превращает в робота калькулирования баллов. В России тоже эти фрагменты не нравятся. Но я опять говорю, нельзя быть чуть-чуть беременным. Вот я хотел сказать, девятый год, это встреча была Леон Биль и Леон Гальдено. в слово балансском процессе участвуют министры иностранных дел, то есть конференции Основная задача – формирование на 10 лет позиции баллонского процесса, в центре которой стоит ключевым фраза превратить Европу в экономику знаний. Для этого нужен человек, который обладает высоким креативным потенциалом, который может как создавать изменения, так и использовать изменения. У нас об этом репторс говорит, там четко расписано, что нельзя быть сегодня человеком, решающим экономическую задачу, если у вас при этом нет навыков решения социальных задач. То есть у них сегодня формирование личности как социальность и как специалиста, оно взаимосвязано, но в личности как специалисте закладывается то, что профессия не является вечной, что а их необходимо Посмотрите, параллельно очень интересный процесс. Ну как случайно я познакомился с с руководителем университета третьего возраста Польши. Она при этом является одним из фундаторов польской политической системы реформы. И одним из фундаторов ну, за год она на самом верхнем уровне не Блайн так вот когда я объяснила, почему создаются университеты третьего возраста, люди после 40, обладая большим опытом, обладают ну, какой-то запуганностью в отношении изменений, которые идут, и когда их собирают в группу на возрасту, они намного быстрее, то есть фактически как биржа труда является средством переквалификации людей, так и университеты третьего возраста дают им новую социализацию и дают возможность адаптации к профессии. Я не могу больше ответить слову, вот все представители, которые сегодня выступали из России, они говорят о том, что именно вот эти вещи у них и у нас в образовании рос. Мне очень жаль, что сегодня не состоялась сессия с Казахстаном, но я уже отправил письмо, что я готов завтра для них время и сделать эту сессию. Вот посмотрите, Казахстан, Узбекистан, Казахстан, университет альфа фараби Какая мобильность преподавателей, которые есть? Какой факультет, если я не ошибаюсь, участвует в не менее чем 20 международных проектов. Причем они не берут ориентацию только на Европу. Они берут ориентацию на Азию. Они берут ориентацию на штаты. Сегодня жизнь многомерная. И брать одну ориентацию, наверное, сложно. Я просто так уже черпал времени. Какие еще вопросы есть. Если так, то я с радостью предоставлю доступ Александру Петровичу Дмитриевичу, который озвучит